до станции Кирилловская будет подан под посадку на второй путь. Пригородный электропоезд до станции Кирилловская будет подан под посадку на второй путь. Спасибо за внимание, уважаемые пассажиры. Пригородный электропоезд до станции Невская Дубровка отправится в 16 часов 40 минут с 9-го пути. Пригородный электропоезд до станции Невская Дубровка отправится в 16 часов 40 минут с 9-го пути. Поезд проследует со всеми остановками, кроме теплобетонной. Спасибо за внимание. Уважаемые пассажиры, пригородный электропоезд до станции Кузнечная отправится в 16 часов 46 минут с 7-го пути. Какой? Пригородный электропоезд до станции Кузнечная отправится в 16 часов 46 КД4М минут с 7-го пути. молодежный Поезд проследует со всеми остановками. Она 0443. Спасибо за внимание.